Всем привет! С вами снова Макарон Босикс. И сегодня мы будем снимать видео, как я бросаю свой вот такой вот самолетик. Меня будет снимать моя мама. Мама, поздоровайся. Привет. У моего самолетика сменные крылья. Передние и задние. А еще крылья задние, они регулируют, как самолет будет лететь. Либо он будет делать виражи и разные трюки, либо он будет лететь далеко. Вот эта дырочка, где он будет лететь далеко, если туда вставить вот эти крылья. А эта дырочка, если туда вставить эти крылья, то он будет виражировать. Сейчас мы сбросим мой самолетик с балкона и посмотрим, как он будет виражировать. Но сначала я бы хотел попросить писать комментарии, потому что я начинающий видеоблогер, и мне нужны ваши советы. Я еще прошу вас ставить лайки, подписываться и жмакать на колокольчик. Ну, а мы начинаем. На старт. 5-й этаж. Да, это 5-й этаж. Я пока у бабушки. Ну, поехали. Вау! Вы видите это? Он так далеко улетел. Долго летел, да? Очень долго, да. Ну Он обычно так не летел. Беги, поднимай. Ну да, сейчас побегу, подниму его.